Друзья, всем привет! Вы на канале Мото Санчо. И это видео начинается немного необычно. У меня сейчас очень хорошее настроение, которым я хотел бы с вами поделиться. Дело в том, что, думаю, вы заметили, в чем я сейчас еду. Это Fiat Panda, та самая желтая панда, на которой я катался целый год на работу, с работы. Несколько раз в Варшаву она меня возила. Ну а потом я купил себе Хонду, а эта панда вернулась под нашу мастерскую, где и простояла около, наверное, 5 месяцев. Немного подржавела, немного покрылась плесенью. Дело в том, что у нее выбивала третью передачу, и это была большая проблема. Перекидывать сразу со второй на четвертую несколько неудобно. Для клиентов такая машина не подходила. Ну, а из работников, в принципе, всем есть на чем ездить. И вот сегодня эта панда едет уже с новой коробкой. Ну как с новой, с другой бэушной коробкой от панды, но у которой есть все передачи. Мы ее установили, я сегодня уже заканчивал все, докручивал все, подключал. И вот сейчас отправился потестировать, а заодно помыть ее на мойке, так сказать, отблагодарить за долгую службу. Еду, улыбаюсь, ловлю себя на мысли, что я рад, что эта панда вернулась в строй. Да, были у нас с ней нюансы. Однажды в повороте у нее оборвало крестовину рулевого вала. Очень хорошо, что это было медленно, спокойно, я успел остановиться. Но все починено, вал заварен, надежнейше заварен, и вот еду. А за окнами у нас сегодня весна, плюс 16, солнечно, все зеленеет, все цветет. Приехал на мойку, есть у меня на все про все 10 злотых. Предлагаю начать с пятерочки. Включаем активный порошок и задуваем им всю машину. Отлично, он сейчас всю грязь растворит, а мы переключаемся на мытье щеткой. Вот это удобная вещь. Где-то в процессе мытья щеткой у нас заканчиваются деньги, но не беда, машина уже вся в пене, и ее теперь можно мыть сколько душе угодно, пока не будет чистой. Остается только смыть пену, сполоснуть. Сплукивание. Это оно самое и есть. Помылся, можем возвращаться на работу. Ну и по пути проверим работу коробки передач. Вторая. Третья. Четвертая. 90 на спидометре. Пятая. Уже 100.
И в принципе для панды это максимум, больше и не надо. Вот до 110 я дошел, и собственно мы уже съезжаем. Я уже вернулся. Отлично, все передачи работают. Осталось дотереть проемы, и будет пандочка чистая и красивая. А вот уже и закончился рабочий день, но нам с вами предстоит сегодня еще одно интересное дело. Усаживаюсь в Хонду. Здесь, конечно, комфорт совсем другого уровня. И отправимся мы с вами сейчас в город Гливицы, где зимовала другая моя Хонда. Мотоцикл. Хочу сегодня тоже ее вернуть к жизни. Погода к концу марта стабилизировалась, установилась в плюсовом диапазоне температуры. Я думаю, не стоит ожидать каких-то внезапных заморозков или снегопада. Поэтому пора забирать Хонду с зимовки. Можно будет переместить ее под подъезд на парковку и там не спеша что-нибудь с ней делать. И в первую очередь, пожалуй, пройти техосмотр, который уже закончился. Ну а сегодня я не поеду на Хонде, но хочу ее запустить и обслужить. И вот мы на месте, в том самом гараже, где всю зиму простояла Хонда. У Димки тут кипучая деятельность, идет ремонт. Ну а мы давайте посмотрим, какая она вся пыльная, чумазая. Аккумулятор мы не снимали. Димка сказал, что он несколько раз за зиму его подключал, подзаряжал. Глянем. 11 вольт. Можно попробовать на нем запустить, но в принципе аккумулятор у меня есть. Я аккумулятор заказал новый. Не горит лампа нейтрали. Это уже в прошлом году вылезла проблемка. Ну да, очень чумазая Хонда. Надо будет завтра заскочить на мойку. Что сегодня я привез? Итак, сам аккумулятор. Они здесь продаются залитые сразу, потому как по закону запрещено продавать серную кислоту. Так, а здесь у нас термостат, который я забыл установить прошлой осенью. Это от него какое-то уплотнительное колечко. Топливный фильтр для Хонды. Болтики для аккумулятора. И очень нужная штука. Это датчик включения вентилятора. Тот самый, который у нас отказался работать во время путешествия, и пришлось его заменить на ручное включение. Made in Japan, японский. Надеюсь, будет служить. Вот он, этот самый провод принудительного включения вентилятора. Мы его аккуратно достаем, но выбрасывать не спешим. Закину в батон. Вдруг еще пригодится. Маленько тут все подразобрал, и наконец мы получаем доступ к полости термостата. Уже течет антифриз. Ничего страшного, у меня есть с собой на доливку. Вот здесь должен стоять термостат, но его, как видите, нет.
Сейчас будет. Вспомнить бы только какой стороной. Так или так. Кажется, так. Разобрался. Термостат вот таким образом никак не станет. Значит, это у него верх. А это, соответственно, низ. С резинкой уплотнительной он не становится, а вот без резинки идеально, как тут и был. Собрал корпус термостата, устанавливаем обратно пластиковую крышку, но доливать антифриз пока не спешу, поскольку у нас на очереди датчик температуры, а он в самой нижней части радиатора. Оттуда, думаю, тоже что-то вытечет. Очень, конечно, неудобное место. Ну, вроде с места сдвинул старый датчик, он идет легко, но пальцами не проворачивается, а ключом здесь подлезть почти невозможно. Ничего, если долго мучаться, все у нас получится. Весь извозился в антифризе. Димке тут сделал большую синюю лужу под мотоциклом. Ну вот сейчас одеваю контакт, концевичок, и готово. Новый датчик установлен, а это старый. И визуально, ну, выглядит он неплохо, да, немножечко проржавел. Но проблема в том, что он не работал, причем не работал очень странно. Пошевелишь немножечко контакт, включается вентилятор, потом выключится, когда двигатель остынет, и снова уже не включится, потому что опять контакта нет. И я подозреваю, что контакта не было где-то внутри, где-то в нем самом. Отправляем на помойку. Следующий на очереди у нас топливный фильтр. Расположен он под левой боковиной, под левой крышкой, под сиденьем. Вот он. А как до него добраться, чтобы его поменять? Скорее всего, надо снимать вот этот пластик с электроникой, со всеми релюшками. Тут прошлогодние мотыльки засохли. Все болты проржавели. Видимо, все-таки соль попала. Добрался, подсоединял здесь разъемы. И вот он, топливный фильтр. За ним топливный насос и топливный кран. Пружинные хомуты сейчас сдвигаем и фильтр заменим. К луже антифриза добавилась небольшая лужа бензина. Как-то я не подумал, что даже с неработающим топливным насосом бензин из бака все равно будет самотеком бежать. А тут у нас еще и фильтр не подходит, да? Офигенно. Маловато. Точно не могу сказать, что все прошло гладко и как по маслу, но фильтр мы установили. А старый вот он какой. И форма совсем другая. И диаметр штуцеров. Надо бы его сохранить, чтобы знать, какой заказывать. Но мне кажется, он тут стоял уже с завода. Никто его никогда не менял, судя по его цвету насыщенному. Рано или поздно это надо было сделать. Ладно, собираем все назад. Дело к вечеру, постепенно темнеет. Мы сняли старый аккумулятор. Он еще, думаю, послужит. Если не для мотоцикла, то для каких-то других целей. Сравниваем. Высота та же, ширина та же. Все похоже. И устанавливаем новый YTX14BS АГМ со связанным электролитом, который не выкипает. Его можно переворачивать, он не плещется, не разливается, не обслуживаемый. Да, кстати, вот эта вот штука, отвод газов, нам тоже не нужна. Здесь, как видите, нет даже никаких штуцеров и отверстий.
Есть. Аккумулятор подключен, установлен. Проверим. Зажигание 11,6 показывает вольтметр. Фара светит. Слышно, как помпа гоняет антифриз. Да, кстати, не забыть долить антифриза. Сделаю это прямо сейчас, чтобы потом не жалеть о том, что забыл. С электрической помпой очень удобно развоздушивать систему. Залил под верх, включил зажигание. Все, воздух вышел, антифриз ушел. И прям на ходу доливаем. Двигатель не работает, а система охлаждения вполне себе циркулирует. Вот, уже и пузырей нет, и уровень держится. Так и оставим. Наконец можем вкинуть на место сидушки. И это будет уже финальный штрих на сегодня. С сиденьями надо что-то делать. Это начало рваться во время путешествия, и объективно оно жесткое и слишком высокое. Я хотел бы что-то пониже, но при этом эргономичнее, что ли. Здесь проблема даже не в мягкости, а проблема в его форме. Последний штрих перед стартом — убедиться в наличии масла. Я его поменял осенью вместе с масляным фильтром. Вижу, что уровень есть. Ну и может быть вы помните, мы с Димкой, прежде чем поставить Хонду на зимовку, откручивали дренажные винты в карбюраторах и спустили из них весь бензин. Поэтому сейчас придется стартером немного покачать, прежде чем карбюраторы наполнятся и двигатель схватит. Вытягиваю сразу пусковой обогатитель. Надо будет выжать сцепление. Поскольку датчик нейтралки не работает и мотоцикл думает, что мы сейчас на передаче пытаемся запуститься. Идет неслабая такая просадка напряжения. Сейчас 11,6, но когда работает стартер, я вижу тут 9,8, 10,2. Есть, подхватил. Работает 2 цилиндра, прогревается. Есть зарядочка 14,0, 13,8. Это нормально. Повороты работают. С другой стороны тоже, видим, работает. Фара светит. Ближний, дальний, окей. Что еще? Сигнал и стопы. В принципе, все работает и готово к движению. Смотрим, не потек бензин по нашему классному фильтру. Ну, вроде лужи снизу нет. Антифриз тоже не течет. И это радует. Здесь немножко парит, но это то, что я пролил на глушитель, на патрубок во время установки термостата. Класс. Мотоцикл. А если заглянем в коляску, то увидим классный презент от Димки. Я уже его рассмотрел, сейчас и вам покажу. Это комплект
шампуров из толстой нержавейки с лазерной гравировкой. Именные Moto Sancho. Супер. Димка, спасибо тебе большое и за подарок, и за зимовку для хондочки. Все-таки я не удержался и первые метры в этом сезоне сделал уже сегодня. Поставил мотоцикл в гараж, а сам сейчас направляюсь домой. День получился долгим, насыщенным, но очень продуктивным. И все, что планировал, я сегодня сделал. На этом на сегодня закончим. Всем спасибо, друзья, всем счастливо и всем пока.